Смотрите, первый день сегодня, ну, как бы вчера был уже начало, но оно такое было очень славное, кстати, тоже, пятница. Но я знал, что суббота будет очень важным днем, вот. Но думал, сколько же народ придет. В результате нас сейчас работает вот, ну, то есть уже сейчас может быть чуть поменьше, но вообще работал сегодня весь день 50 человек. Вот эти 50 человек сегодня приступили к изготовлению масленицы. И, соответственно, я всем уже рассказал, и детям, и взрослым, что мы делаем добрых оленей. Мы делаем добрых оленей, и у них рога, у них маски, у них уши, у них глаза. Вот это все мы делали сегодня. Сделали много, не всех еще, их будет много, их будет там 20, предположим. Ну, мы еще точно не вычислили. Вот, это олени, а это добрые. И они будут все как бы вот, ну там, ну в общем, они борются на доброй стороне. На доброй стороне. Часть конструкции мы уже одели на человека, на ученика, посмотрели, и получилось 2,80, около 3 метров высоты. Ну, будет 3 метра, в общем. Будет 3 метра. Каждая фигура оленя, это будет 3 метра. И, значит, ну и, соответственно, будет большая фигура оленя. А злые будут козлы. Они будут козлы козлами, они будут черные, они будут ужасные, страшные, но мы их еще не приступили делать. Привет, я Тимофей Демкин, веду репортаж из школы 91. Сегодня здесь масленичные мастерские. Можно задать вопрос? Да, конечно. Как тебя зовут? Меня зовут Ваня. Что ты делаешь? Я вот марширую оленя. Мне особенно нравится мять бумагу, так сразу ощущаешь ее, ну, будто бы она такая живая, с тобой знакомится. Здравствуйте, с вами София Садыкзаде, и сейчас мы на канале школы 91. Мы будем спрашивать у разных людей разные вопросы, и они будут нам на них отвечать. Пойдемте. Здравствуйте, как вас зовут? Роман. Приятно познакомиться, Роман. Скажите мне, что вы сейчас делаете? Готовлюсь к чаепитию. Что вы делали до чаепития? Я оформлял рога. Понятно. И скажите, вам нравится оформлять рога? Мечтам. А что вам именно нравится в том, что как бы, ну, что вам нравится в этом? Ну и проводить время всем вместе мне нравится. Вместе это с кем? Со всем сообществом, ну и со своим сыном. Понятно, спасибо большое. Ну а мы переходим дальше. Как вас зовут? Ася. Приятно познакомиться, Ася. Что вы сейчас делаете? Сейчас мы пьем чай и едим вкусности. А что мы до этого делали? До этого мы готовились к масленице. Что вам нравится? Мне нравится, что собирается сюда вся школа, и что прям все в этом участвуют. И это очень сплощает, и вообще очень классно, когда все вместе что-то делают. Ага. Скажите мне, как вы считаете, хорошо получится работа? Да, всегда очень классно, и в этом году, наверное, еще лучше получится. Ну, мне нравится, что это вся школа делает, и что потом очень что-то масштабное и хорошее выходит. Окей, а что вам нравится как бы из всех традиций? Ну, скорее, больше нравится, наверное, маршировать. Всем привет! Я веду репортаж из школы 91. Сейчас мы находимся в мастерской, где что-то делают. Я совсем не знаю, что. Давайте подойдем и кому-нибудь и спросим. Вот я вижу моего папу, давайте к нему подойдем. Привет, пап, что ты делаешь? Головы оленей. А для чего ты делаешь? Для масленичного представления. Угу, понятно. А сложно ли это делать? Нет. А тебе что больше всего там нравится делать? Резать картон. Объяснишь, как это делать? Да, по шаблону вырезается картон и складывается черепа оленя. Интересно, спасибо. Пожалуйста.
Она здесь раньше училась. Здравствуйте, Аня. Вы очень, говорят, хорошо работаете. Что вы делаете? Я делаю глазницы животного. Какому животному? Оленю. А для чего вы это делаете? Олень. Я делаю для того, чтобы у нас получилась в итоге очень красивая фигура, и у нас получилось представление. Да, в принципе, ничего сложного нету. А что вам больше всего нравится в этом? Что вам в этом нравится? Мне нравится то, что оно простое, в отличие от делания рогов. Привет. Привет. Как тебя зовут? Аня. А ты здесь уже профессионал в этом делали или как? Ну, я бы не сказала, я первый раз. А тебе здесь нравится? Да. А ты уже когда-нибудь делаешь что-то подобное? Ну, в лагере бывало. Привет, Как вас зовут? меня зовут Лиана. А вы здесь первый раз? Нет, я не первый раз. А вы каждый год ждете этих масличных мастерских? Очень жду и держу пальчики, чтобы все состоялось. А вам нравятся сами спектакли, которые получаются там? Это самый мой любимый спектакль, который я наблюдаю каждый год. Я тоже. А вы любите вообще на самой маслице есть блины? Я не люблю их не столько есть, сколько печь. Приходи обязательно, мы всем угощаем. А что вы сейчас делаете? А сейчас я пытаюсь сделать оленю щечки. У вас получается? Ну, ты знаешь, я думаю, что неплохо. Вот, вроде как щечки должны у него получиться. Понятно. У него помимо кости есть какое-то мясо сверху немножко. Я знаю, что вы хорошо шьете. Что вы еще научились делать? На мастерских? Да. Ой, на мастерских сегодня я научилась скручивать рога. Ну, маршировать — это вообще, наверное, самое мастерство, которое все умеют делать. Вот. А что еще я умею? Плести научилась. Ну да, я тоже. Я всему теперь стараюсь чему-то научиться. Вот сейчас я думаю, как сделать красивую козлам бороду. Поэтому... Понятно. То есть каждый год все новое, да? Конечно. Нет, что-то ты совершенствуешь, какие-то свои навыки. Привет. Привет. А что ты сейчас делаешь? Марширую. Тебе нравится маршировать? Очень. А ты уже профессионал в маслице, да? Да. А ты какой уже год этим занимаешься? 3. А ты каждый год ждешь масличных мастерских? Да. Очень. Понятно, я тоже. Пока.